Друзья, всем доброе утро! Я начинаю свой новый влог. Как видели, оно у меня началось на кухне. После того, как я проводила всех на учебу, на работу, быстренько убралась, потому что у меня отваривались овощи на винегрет. Сейчас буду быстренько все это дело, решила не резать, а на терке натереть, на крупной. Так, у меня капуста квашеная, быстрого приготовления. 3 небольших отварных картофеля, соленый огурчик, свекла. Горошка не оказалось, а в магазин за ним идти было лень, поэтому решила обойтись без него. Лук я не добавляю никогда в винегрет, потому что у нас это не очень любят. Ну вот и все, буквально 3 минутки, и винегрет готов. Заправила я его смесью растительного, подсолнечного обычного и горчичного масла. Так получается более ароматный. Друзья, буквально неделю назад Леша мне подарил вот такую вот розочку в горшке. Покупала ее в Магните. Стояла такая бедная, несчастная, одинокая. В общем, он решил мне ее прикупить. Она была вот в таком вот горшке и целлофане. Будем пробовать ее реанимировать. Мне нужно для этого пересадить ее в горшок. Я уже насыпала туда дренаж, свежую землю и полила. В общем, воду добавила удобрение универсальное. Сейчас немножко подожду и буду пересаживать.
Ну все, я ее пересадила. Теперь будем наблюдать и смотреть. Очень надеюсь, что она выживет и с ней будет все хорошо. Но у меня тем временем уже подготовился, созрел компост для высадки шампиньонов. Здесь, в общем, в наборе была коробка, компост, дальше торф, одноразовые перчатки и инструкция. Сейчас это дело все будем высаживать, смешивать и ждать. Результат также вам обязательно покажу. Ну что, вот на такой вот чудесной, сказочной ноте мы будем заканчивать влог. Вот такой камин у нас получился. Обклеили его плиточкой. Там шли большие плитки, я это все разрезала предварительно. И на двусторонний скотч, ну вернее, оно было приклеено. Шли в комплекте, ну, в общем, вырезанный из картона огонь. Мы решили его не ставить. Я пошла, собрала веточки настоящие и покупала на Валбересе вот такую вот гирлянду нить. Ну, вот такая красота у нас получилась.